Чтобы понять путь воина, нужно сначала понять его жизнь, его мир, его внутреннюю вселенную и, конечно, его язык. Но не тот язык, что произносится устами, не тот, что состоит из грамматики и слов. Нет, тот язык, что слышен сердцем, тот, что виден душой. Многие думают, что язык — это только слова. Это глубокое заблуждение. Это ошибка, большая ошибка, которая часто ведет к непониманию и обману. Слова — лишь тени мыслей. Они подобны легкой ряби на поверхности пруда, что лишь скользит по ней, скрывая истинную глубину. Слова могут исказить, могут скрыть, могут обмануть. Они могут быть пустыми, как шелест сухой травы. Они создают шум там, где должна быть ясность, как ветер, что беспорядочно шепчет сквозь листья, но не всегда приносит истинную весть, не всегда передает суть, истину. Для самурая слова были острыми, да, как лезвие катаны, но часто ненужными клинками. Истинная мудрость редко нуждается в них. Она живет глубже, чем звук. Она пульсирует в самой сути бытия, в каждом вдохе, в каждом движении сердца. Она проявляется в действии, а не в пустых обещаниях. Для самурая самый важный разговор происходил в полной тишине. Это был не просто вакуум, не отсутствие звука. Это не была пустота, нет. Это было пространство, наполненное глубочайшим, подлинным смыслом. Понимаешь? Это подобно тому, как чаша ценна не своими стенками, не своим материалом, а тем пустым пространством, которое она способна вместить. Так и тишина была сосудом. Сосудом для истинного понимания. Для той связи, что прочнее любых слов, крепче любых обещаний. Она была основой их взаимодействия. Не думайте, что это было молчание страха или молчание пренебрежения. Ни в коем случае. Нет, совсем нет. Это была форма глубочайшего уважения. Уважение к мысли, что еще не приняла очертания слова. Уважение к человеку, что стоит перед тобой, к его внутреннему миру, к его пути. Это было признание того, что есть вещи, которые не могут быть выражены звуком. Это было молчание, рожденное из общей дисциплины, из бесчисленных часов, проведенных вместе, в додзё, на тренировочном поле, в битвах, где каждый миг решал жизнь или смерть, где каждый вздох, каждый шаг, каждое движение меча было понято. Без единого приказа, без единого слова, просто по движению тела, по энергии, что исходила от товарища. Это как два клинка, выкованные из одной стали, что чувствуют друг друга. Они вибрируют в унисон, они становятся единым целым. Общая цель, общий путь, бусидо. Кодекс, что был выгравирован на их сердцах. Они связывали души самураев крепче любой клятвы, произнесенной вслух, крепче любых написанных законов. Эта связь была подобна невидимым корням, что переплетаются глубоко под землей, питая одно и то же дерево, одно и то же сознание. Когда два самурая стояли друг напротив друга, их сердца говорили. Их дух обменивался информацией, словно два горных источника, сливающиеся в одну мощную, нерушимую реку. Это было искусство. Высочайшее искусство. Искусство видеть не только тело, что стоит перед тобой. Есть уроки, которые самураи усвоили ценой крови. Сегодня один из них. Урок о языке, что не нуждается в словах. Чтобы понять путь воина, нужно сначала понять его жизнь. Но чтобы постичь его истинную силу, нужно заглянуть глубже, в ту область, где слова теряют свой вес, где душа говорит с душой без посредников. Это язык тени и ветра. Представьте себе додзё. Пол из тщательно отполированного дерева, хранящий эхо сотен тысяч шагов. Стены, что видели пот и решимость многих поколений. Воздух пропитан концентрацией, едва уловимым ароматом старого дерева и свежей росы, принесенной с утренней тренировки. В этом пространстве нет лишних предметов, нет отвлекающих звуков, только тишина, ждущая. Два воина стоят напротив друг друга. Их позы безупречны, как ствол древнего дерева. В руках бокены, деревянные мечи, что весят достаточно, чтобы ощущаться, но не так тяжело, чтобы отвлекать.
Это не просто тренировка, это ритуал. Танец, где каждый шаг, каждое движение, каждый вдох имеет свой смысл, свою историю. Посмотрите внимательно. Слов нет, приказов нет. Голос остается за дверью дудзё. Есть только звук босых ног, мягко скользящих по татами. Звук скрежета дерева, когда один букен едва касается другого, проверяя дистанцию, предвещая атаку. И звук дыхания, тяжелое, но контролируемое, ритмичное, как прилив и отлив океана. Они не обмениваются приказами, они обмениваются энергией, силой намерения. Глаза встречаются, не просто смотрят друг на друга, но проникают в самую глубину, ища искру мысли, тень движения, предвестник действия. В этих глазах целая вселенная невысказанного. Годы практики стирают границы между ними, стирают эго, оставляют лишь чистое осознание. Едва заметный наклон головы, не жест, а скорее отклик тела на внутреннее решение. Чуть приподнятое плечо, изменение ритма дыхания, становящееся чуть глубже, чуть быстрее. И вот уже один воин знает, когда другой атакует. Он чувствует это, он ощущает это, как ветер чувствует камень, обтекая его, зная его форму еще до прикосновения, как вода знает русло реки. Это не интуиция в привычном понимании, это не гадание, это плод глубокого, многолетнего труда. Каждое движение, каждая стойка, каждый удар были отработаны до автоматизма. Но истинное мастерство не в автоматизме мышц, а в ясности сознания. Годы совместной практики в додзё — это не только повторение форм, это построение связи. Как корни двух деревьев переплетаются под землей, становясь частью одной системы. Они медитировали вместе, очищая разум от суети, от шума внешнего мира. Учились быть здесь и сейчас, в этом моменте, в этом покое. Глубокое доверие — это основа. Самурай доверял своему товарищу не только жизнь на поле боя, но и свою честь, свою душу. Он знал, что тот, кто стоит напротив, не подведет, что он будет сражаться с полной отдачей, даже в тренировке. Это доверие позволяло им раскрыться, снять внутренние барьеры, стать прозрачными друг для друга. Они учились читать не тело, а намерение, не движение, а его зарождение. Это подобно тому, как искусный садовник чувствует первое, едва уловимое изменение в воздухе, предвещающее дождь, прежде чем упадет первая капля. Или как хищник чует жертву задолго до того, как увидит ее тень. Это было искусство безмолвной координации. В бою, когда крики сливались в один гул, когда пыль затмевала солнце, когда жизнь висела на волоске, не было времени на слова. Не было возможности отдавать приказы, и тогда этот язык тени и ветра становился их спасением. Взмах меча одного самурая уже предвещал движение другого, отражение атаки одного — подготовка к контратаке его товарища. Они действовали как единое целое, как один воин с двумя клинками, без задержек, без сомнений. Их синхронность была не просто выученным движением. Это было проявлением единого сознания, достигшего пика своего развития. Способность чувствовать другого, как самого себя. Это не слабость, а высшая форма силы. Истинная дисциплина не в движении меча, а в покое сердца. Этот покой позволял им слышать без ушей, видеть без глаз, понимать без слов. Это был путь к пониманию глубинных связей между людьми, связи, что крепче стали и древнее камня. Когда мы перестаем бояться поражений, мы перестаем бояться и самих себя. И тогда, возможно, начинаем чувствовать путь. Путь, который начинается в тишине. Мы говорили о том, как воин мог слышать тишину в душе другого, как понимал намерение, не дождавшись движения. Это не была магией, ученик. Не было даром, ниспосланным небесами избранным. Нет. Эта способность, глубокое, почти мистическое единение, была плодом бусидо, пути воина. Она рождалась из дисциплины, как сталь рождается из огня, принимая форму под ударами молота. Чтобы постичь ее, нужно сначала понять 3 столпа, на которых она держалась, 3 состояния бытия, которые самурай культивировал с момента, как впервые взял в руки бамбуковый меч.
Первый — хара. Многие знают это слово как обозначение живота. Но для самурая хара — это центр. Не только физический, но и духовный. Точка равновесия. Место, где собирается вся сила, вся решимость. Подумайте о древнем дереве. Его корни глубоко уходят в землю, его ствол крепок, не подвластен ветрам. Его центр — это его хара. Не в ветвях, что колышутся, не в листьях, что опадают. В его основе. Культивация хара учила воина быть устойчивым, не дрожать перед лицом опасности, не спешить с реакцией, когда вокруг хаос. Когда хара развита, ум успокаивается, дыхание становится глубоким, ровным, как поток реки, что течет по дну долины. Нет суеты, нет паники, только присутствие, полное, непоколебимое. Когда воин развивал свою хару, он учился чувствовать мир не только глазами и ушами, но всем своим существом. Он становился камертоном, способным уловить малейшие вибрации вокруг, будь то изменение ветра перед бурей или скрытое намерение противника. Это не была интуицией в обычном понимании. Это было глубокое, физическое и духовное знание. Оно позволяло ему стоять как скала, в то время как другие метались как листья на ветру. И из этого покоя рождалась ясность. Ясность, которая позволяла ему видеть невидимое. Второй столб — дзаншин. Дословно его переводят как «остающийся разум» или «сохраняющееся сознание». Но это не просто память о прошлом. Это состояние полной, непрерывной осознанности. После того, как меч поразил цель, разум не останавливается, он не расслабляется, он продолжает быть бдительным. Как эхо, которое не умолкает сразу. Это создавало связь, основанную на взаимном уважении. На абсолютной преданности не только клану или господину, но и самому пути, который они разделяли. Это не был язык, который можно выучить из книг. Это был язык, который писался кровью тренировок, дисциплиной каждого дня, спокойствием каждого вдоха, язык, который понимали сердца, а не уши. Когда мы перестаем бояться поражений, мы, наконец, понимаем путь. Мы говорили о том, как самураи понимали друг друга, без слов. Это искусство, глубоко укоренившееся в их мире, где слова были не нужны, там, где говорило сердце. Но что же происходит с нами сегодня? Сегодня наш мир полон шума. Слова льются потоком, как река в половодье, беспрерывным потоком. Мы говорим много, мы слышим, кажется, все. Но понимание часто исчезает, как дым над углями, что уже почти остыли. Мы торопимся высказаться, торопимся получить ответ. Но чувствуем ли? Доходит ли до нас истина, скрытая за словами? Или мы лишь скользим по поверхности? Слишком много звука, слишком много поверхностного. Мы разучились замедляться, останавливаться, слушать, не ушами, но сердцем, видеть не глазами, но душой. Разве не так? Не утратили ли мы способность к этому? Самурай учился читать ветер, понимать язык камня, чувствовать приближение рассвета. И также он учился читать человека, по выражению глаз, по едва заметному движению руки, по тишине, которая заполняет пространство между ними. Это было доверие, это была связь, без лишних слов, без ненужных объяснений. Сегодня мы ищем силу в голосе, в количестве сказанного, в объеме информации. Но истинная сила, она часто обитает в другом месте, в способности быть рядом, быть опорой, просто быть. Подумайте, истинное лидерство, оно не в приказах, написанных на бумаге, оно в способности вдохновлять, понимать нужды, предвидеть шаги, без необходимости объяснять каждый свой вдох. Это интуиция, это чувство, это внутренняя связь, что прочнее цепей.
Лидер, способный понять молчание своих людей, сильнее того, кто лишь слышит их слова. Крепкая семья — это не бесконечные разговоры о быте. Это взгляд, который говорит «я с тобой». Это рука, которая поддерживает без слов. Это тишина, в которой каждый чувствует себя дома. Это доверие, которое не требует доказательств. Это создавало связь, основанную на взаимном уважении, на абсолютной преданности не только клану или господину, но и самому пути, который они разделяли. Это не был язык, который можно выучить из книг. Это был язык, который писался кровью тренировок, дисциплиной каждого дня, спокойствием каждого вдоха, язык, который понимали сердца, а не уши. Когда мы перестаем бояться поражений, мы, наконец, понимаем путь. Мы говорили о том, как самураи понимали друг друга, без слов. Это искусство, глубоко укоренившееся в их мире, где слова были не нужны, там, где говорило сердце. Но что же происходит с нами сегодня? Сегодня наш мир полон шума. Слова льются потоком, как река в половодье, беспрерывным потоком. Мы говорим много, мы слышим, кажется, все. Но понимание часто исчезает, как дым над углями, что уже почти остыли. Мы торопимся высказаться, торопимся получить ответ. Но чувствуем ли? Доходит ли до нас истина, скрытая за словами? Или мы лишь скользим по поверхности? Слишком много звука, слишком много поверхностного. Мы разучились замедляться, останавливаться, слушать, не ушами, но сердцем, видеть, не глазами, но душой. Разве не так? Не утратили ли мы способность к этому? Самурай учился читать ветер, понимать язык камня, чувствовать приближение рассвета. И также он учился читать человека, по выражению глаз, по едва заметному движению руки, по тишине, которая заполняет пространство между ними. Это было доверие, это была связь, без лишних слов, без ненужных объяснений. Сегодня мы ищем силу в голосе, в количестве сказанного, в объеме информации. Но истинная сила, она часто обитает в другом месте, в способности быть рядом, быть опорой, просто быть. Подумайте, истинное лидерство, оно не в приказах, написанных на бумаге, оно в способности вдохновлять, понимать нужды, предвидеть шаги, без необходимости объяснять каждый свой вдох. Это интуиция, это чувство, это внутренняя связь, что прочнее цепей. Лидер, способный понять молчание своих людей, сильнее того, кто лишь слышит их слова. Крепкая семья — это не бесконечные разговоры о быте. Это взгляд, который говорит «я с тобой». Это рука, которая поддерживает без слов. Это тишина, в которой каждый чувствует себя дома. Это доверие, которое не требует доказательств. Это понимание невысказанного. Не так ли? Как корни старых деревьев, что переплетаются под землей, не нуждаясь в свете, чтобы чувствовать друг друга. Глубокая дружба. Разве она нуждается в постоянном подтверждении? Разве не бывает, что после долгой разлуки достаточно просто сесть рядом, помолчать и понять, что ничего не изменилось, что связь осталась целой, неповрежденной временем? Это тоже путь к сердцу другого человека. Мы стремимся к ясности, к прозрачности, но иногда самый важный диалог — это тот, что происходит в тишине, когда мы просто присутствуем друг для друга, открытые и внимательные, как два дерева, что растут рядом. Их корни переплетаются, без единого слова. Это требует мужества, возможно, большего, чем бой на мечах.
Мужество быть уязвимым, быть открытым, доверять своей интуиции, отпустить потребность контролировать все словами, позволить душе говорить и слушать. Когда ум спокоен, органы чувств обостряются до невероятной степени. Глаза видят не только форму, но и тень намерения, едва заметное напряжение мышц, непроизвольное движение зрачка. Уши слышат не только звук, но и вибрацию воздуха, изменение ритма дыхания другого, даже едва уловимый трепет сердца. Кожа чувствует не только прикосновение, но и изменение энергии вокруг, едва уловимое предчувствие. Это не мистика, ученики. Это глубокое, осознанное присутствие, отточенное годами неустанной практики, превращающей тело и ум в единый чувствительный инструмент. Представьте самурая на поле битвы. Вокруг хаос, крики, звон металла, но внутри него центр спокойствия. Он не позволяет внешнему шуму проникнуть в этот центр. Он видит не отдельные движения, а всю картину целиком, как художник, который одним взглядом охватывает весь пейзаж. Он предчувствует атаку еще до того, как она началась. Он понимает настроение своего командира, не слыша ни слова. Он знает. Когда мы учимся успокаивать свой собственный внутренний шум, когда мы учимся быть по-настоящему присутствующими, тогда мы начинаем слышать то, что не произносится. Это похоже на то, как вода помнит форму сосуда, в котором она была. Человек оставляет след, даже когда молчит. Его поза, взгляд, ритм дыхания, даже его тень — все говорит. Но чтобы услышать это, чтобы почувствовать это, наш собственный внутренний голос должен замолчать. Не просто услышать звуки, но вслушаться в тишину между ними. Не просто видеть предметы, но воспринимать пространство вокруг них. Это не приходит сразу, это требует дисциплины. Каждый день, снова и снова, как мастер, который точит клинок на протяжении многих лет. Постепенно, с каждым ударом молота, с каждым движением точильного камня, ненужное отсекается, и остается лишь чистота, острота, ясность. Нельзя спешить с этим. Попытка ускорить процесс подобна попытке заставить цветок распуститься быстрее. Он либо сломается, либо увянет, так и не раскрыв своей истинной красоты. Терпение — вот ключ. Истинная ясность — это не просто отсутствие шума, это способность видеть вещи такими, какие они есть, без завесы наших собственных суждений, страхов или желаний. Это способность понять истинную природу момента, его суть, его сердцевину. Это способность понять истинное намерение другого, его скрытые мотивы, его внутренний мир, даже если он пытается скрыть его за самой изощренной маской. Именно в этом состоянии самурай мог читать своего противника в поединке, еще до того, как меч был поднят, еще до того, как прозвучало слово. Он видел, чувствовал, знал. Он не гадал, он знал, потому что его внутренний мир был спокоен, ясен. Он не добавлял ничего лишнего к реальности, он просто ее воспринимал, как идеально отполированное зеркало, которое отражает мир без искажений. Эта способность была важна не только в бою.
в дипломатии, где одно неверно истолкованное молчание могло привести к войне, в управлении своим кланом, где чувствование настроения своих людей, их невысказанных тревог было жизненно необходимо, в воспитании детей, где понимание их невыраженных потребностей строило крепкие узы. Лидер, который может чувствовать настроение своих людей, не требуя слов, обладает истинной силой. Он не просто слышит жалобы, он чувствует причины этих жалоб, их корни, их подлинную глубину. Сегодня, в нашем быстром мире, мы часто упускаем эту мудрость. Мы ищем ответы вовне, в бесконечном потоке информации, в громких заявлениях, в поверхностных взаимодействиях. Мы боимся тишины, потому что она заставляет нас столкнуться с собой. Но истинные ответы, самые глубокие, всегда находятся внутри, в тишине. Тишина — это не пустота, ученики. Тишина — это полнота, это пространство, где рождается ясность. Поэтому я прошу вас, найдите свою тишину. Отключитесь от внешнего шума, отключитесь от внутреннего шума. Просто будьте, присутствуйте, дышите. Обратите внимание на паузы между словами, на пространство между объектами, на тишину, которая предшествует каждому звуку. Именно там скрыта истина. Практикуйте это каждый день. Начните с 5 минут, затем с 10. Пусть это станет вашим новым ритуалом. Тогда и ветер шепчет нам больше, чем 1000 слов. Тогда и движение листа на ветке становится уроком. Тогда и взгляд другого человека открывает бездну понимания. Истинное понимание рождается в этой внутренней тишине. Когда мы перестаем бояться поражений, мы, наконец, понимаем путь.